Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Принц Щелкун и принцесса Орешенка. Сказка читается с издания 1916 года. Далеко-далеко, за синими морями, за высокими горами, жили-были царь Дидон и царица Невзора. Жили они так мирно и счастливо, что им только завидовали. Прожили они много лет в таком благополучии, что даже не состарились. Но у них не было детей, и это под конец стало печалить царя с царицей. «Неужели нам так и не видать детей?» — горевали они. «Когда состаримся, кто о нас позаботится? И на престол царский придется посадить чужого нам принца». Однажды праздновал царь Дидон день своего рождения. Созвали на пир много гостей, а накануне царь и говорит царице: «Сделай мне особенное удовольствие. Приготовь тот пирог, который только ты умеешь делать, и который я так люблю. Я хочу похвастаться перед гостями, какая ты у меня искусница». А для этого пирога нужно было достать сало от той свиньи, которую кормили 3 года только одною бардою. Отыскали такую свинью, привезли во дворец и закололи. На завтра царица встала чуть свет, подвязала передник и пошла стряпать. Кухня для нее была отдельная и устроена по-царски. Везде были мрамор, золото и серебро. Стала царица резать сало на куски. И вдруг слышит, кто-то из-под печи тоненьким голоском просит: «Сестричка, сестричка, дай мне кусочек!» Взглянула царица, а из-под печи выходит мышь в красной с золотом порфире и с короною на голове. Королева, да и только. «Я тебе, царица Невзора, не чужая. Я ведь тоже царица мышиного царства, а имя мне Лизавлютка. Угости же меня салом». «Кушай на здоровье», — сказала с улыбкой царица. «Ой, благодарю. А в ответ на твою любезность, сестричка, я хочу сделать тебе какое-нибудь одолжение. Проси, чего хочешь, я все исполню». «Я желала бы, чтобы у меня была дочь, и чтобы она была краше всех на свете женщин». «Пусть будет так, но до поры до времени никому об этом не говори. Дочери дай имя Орешенка, а сейчас дай мне угостить моих родственников». Царица от радости, что у нее будет дочь, забыла не только о сале, но и обо всем на свете. «Зови, зови их, скликай хоть со всего света мышей, только чтобы у меня дочка была,
И только что она это сказала, как изо всех углов и изо всех щелей потянулись вереницами мыши. И все к салу. Царица, увидев это, испугалась и грохнулась на пол. Сбежались на крики придворные и унесли ее в постель. Привели ее в чувство, а царю, чтобы не злить его, ничего о случившемся не сказали. Оправилась царица и позвала старшего повара посоветоваться, как ей быть с пирогом, ведь сало-то все съедено. «Осмелюсь доложить, Ваше Величество, что всякая свинья, она свинья. Свиней у нас много, прикажите заколоть любую». Так и сделали. Стряпает царица и слышит, как из-под щели говорит ей царица-лизоблюдка. «Эй, не за свое дело принялась ты, царица! И ручки замараешь, и царю не угодишь». Неспокойно на сердце у царицы, да делать нечего. Оделась в парадное платье, да и вышла в назначенный час к гостям. Пришел час подавать состряпанный царицею пирог. И говорит царь гостям: «Сейчас, друзья мои, я покажу вам, какая искусница моя жена. Блюдо, что подают, приготовлено ее руками». Царица сидела ни жива, ни мертва, а слуги уже несли пирог. Берут гости по куску и пробуют. Те, кто на глазах у царя, хвалят, хоть и морщатся. А те, кто подальше, переглядываются да посмеиваются. Взял и царь кусок, попробовал, да так и побагровел от досады. Жена опозорила перед гостями. Пришлось царице рассказать о том, что мыши съели все сало. Но о царице-лизоблюдке и о ее обещании она умолчала. Порешил царь истребить всех мышей в своем царстве. Созвал он всех своих самых высших сановников и предложил им придумать такое средство, чтобы извести мышей. Царица, боясь прогневить лизоблюдку, попыталась отклонить царское решение. Но тот и слушать не хотел. Думали царские мудрецы, даже посидели от натуги, но так ничего и не смогли придумать. А мыши по-прежнему плодились и попадались на каждом шагу, точно праздновали. Царь рассвирепел и хотел уже перевешать своих сановников. Но на счастье их какой-то захудалый столяришка придумал такую мышеловку, что по 100 мышей за раз ловила. Переполошились тут мыши. В одну ночь пострадали сотни мышей. Были среди них и лизоблюдкины дети. Решили мыши уйти из дворца. Спит, не спит от тревоги и волнения царица Невзора. И чудится ей, что из всех щелей мыши бегут, одетые по-дорожному.
а впереди всех царица Лизоблюдка. Гневным голосом говорит она: «Ну, прощай, царица! Долго мы жили тут, но никто не угостил нас так, как ты. Загубила ты моих детей, даром тебе это не пройдет». Открыла глаза царица Невзора. Смотрит, мышей нет. Только вдали не то их писк слышится, не то ветер свистит. Вскоре родилась у царицы дочь. Взглянули на нее царь и придворные и ахнули. Краше нее никого не видать. Выходит царь, любуется на свою дочь, а царица сидит над ребенком и горюет. Побледнела, исхудала, и с люльки глаз не сводит. Все сторожит. Со страху не удержалась царица и рассказала царю историю Лизоблюдки. Созвал царь снова совет из сановников, на котором решили посадить около люльки 5 фрейлин и дать каждой на руки по коту. Денно и ночно мурлычат коты, денно и ночно дежурят фрейлины. Не сводят глаз с люльки. Успокоилась царица, поправилась, стала реже заглядывать по ночам в детскую. А старухам фрейлинам то и на руку. То одна вздремнет, то другая. Вот раз захрапели все вместе, да еще и с котами. Вдруг ребенок закричал и заплакал. Фрейлины проснулись и бросились к люльке. Нет Орешеньки. Вместо нее шмыгнула оттуда мышь. Да и была такова. Доложили царю с царицей. Прибежала царица, стала искать дочь и нашла только маленькую зеленую Орешенку на пуховом тюфячке. Зарыдали, заплакали царь с царицей. А из угла серебристый голосок: «Будет ваша дочь Орешенкой, пока ее кто-нибудь не расколдует. А для этого ее надо раскусить». Бросилась мать к Орешенке, грызет ее, грызет. Точно железная Орешенка. Стал грызть царь, пробовали придворные. Никому не удалось. Призывали известнейших силачей. Не могли и они разгрызть. Послали гонцов искать, кто может раскусить Орешенку. Ровно 12 лет странствовали они по свету, но не могли разыскать, кто бы разгрыз Орешенку. Вернулись печальные гонцы ко дворцу. Вдруг слышат, на улице торговец-мальчишка выкрикивает: «Не купите ли, господа почтенные, игрушечки отменные? Вот домики, в которых никто никогда не жил и не будет жить. Вот куклы, вот коньки, а вот и тот знаменитый щелкун, что железные ядра грызет». Посмотрели гонцы. Маленький деревянный щелкун в гусарском мундире из рваной тряпки и с огромным ртом и с льняной бородой белого цвета. Потертая, старая,
никуда не годная игрушка. Однако купили гонцы Щелкуна и принесли царю. Царь Дидон повертел его в руках, пооглядывал и положил ему в рот орешинку. Вдруг лицо у Щелкуна оживилось, глаза забегали, и руки, и ноги стали двигаться. Он с силой сжал челюсти, разломилась скорлупа. Крак! И перед изумленными царем с царицей стояла их красавица-дочка Орешенка. Щелкун опять помертвел и стал, как и был, игрушкою. Но принцесса его не бросила. Она берегла его более всех других игрушек. Спит однажды принцесса и слышит шум. Открыла глаза, глядит, полная спальня мышей, а возле ее кровати огромная мышь с 7 головами. На каждой голове по короне. «Ну, принцесса, собирайся в дорогу в наше подпольное царство, к моей матери, царице Лизоблюдке!» И тащит уже с нее одеяло. Помертвела со страху Орешенка. Вдруг открылась дверка. Из шкафа, где лежали игрушки, Щелкун с саблею в руке во главе игрушечной армии шел на выручку Орешенке. Началась битва. Мыши сотнями падали под ударами горошин, которыми их обстреливали из деревянных пушек оловянные солдатики. Но вот мыши во главе с 7-главым сыном Лизоблюдки окружили Щелкуна. В ужасе смотрела на битву Орешенка. Но вот, наконец, она вскочила с кровати и бросила в предводителя мышей своей атласною туфелькой. Тот взвизгнул и убрался в нору. А за ним и другие мыши. Щелкун встал перед Орешенкой и сказал: «Принцесса, обещай выйти за меня замуж, когда тебе минет 18 лет». Орешенка на радостях дала слово, и Щелкун исчез. А она легла на кровать и сама не знала, сон это был или явь. Утром бросилась к шкафу с игрушками. У кого голова отгрызена, у кого руки и ноги нет, кто истерзанный валяется под шкафом. А кругом на белом блестящем полу бесчисленные мышиные следы. Щелкуна же и следа нет. Рассказала она все отцу с матерью. Те приказали разыскать Щелкуна во что бы то ни стало, а пока в детской держать 2 хороших котов. Щелкуна не нашли, но и мыши не показывались более. С тех пор прошло 6 лет.
во дворце готовились к блестящему балу. Царь Дидон решил праздновать день рождения дочери, принцессы Орешенки, которой минуло 18 лет. На бал ожидались молодые принцы с их родителями. Слух о красоте принцессы Орешенки прошел из конца в конец по всей земле. Многие принцы уже засылали сватов к ней, и сегодня она должна была выбрать одного из них себе в женихи. Все предвкушают радость такого события. Принцы несут ей прекрасные подарки. Одна принцесса сидит грустная и задумчивая, и все в окно посматривает. Царь-отец спрашивает ее: «Милая моя дочь, что ты так грустна? Скажи же мне, кто из принцев тебе более нравится?» Склонилась Орешенка на колени перед отцом и шепчет тихо: «Не гневайся, батюшка, на меня. Я дала слово Щелкуну и должна выйти за него». А Щелкун тут как тут стоит на столе. Тонкими ножками перед царем расшаркивается, огромным ртом принцессе улыбается. У нее и сердце замерло. А Дидон позеленел с досады. «Что ты, милая невеста моя, точно и не рада мне?» — проговорил, нахмуриваясь, Щелкун. «Или забыла уже, как я для спасения твоей жизни своей не жалел? Без меня быть бы тебе женой семиглавого чудовища Лизоблюда». Вздохнула принцесса Орешенка, поклонилась отцу с матерью и твердо выговорила: «Ничьей женой я не хочу быть, кроме Щелкуна. Отдайте меня за него. Он мне жизнь спас. Я дала ему слово и сдержу его». Погоревал царь с царицей, да делать нечего, благословили. Вдруг явилась колесница, запряженная 2 дельфинами. Сели в нее жених с невестой и взвились в воздух. Через минуту они уже плыли по реке с такими красивыми берегами, каких Орешенка сроду не видывала. Щелкун и говорит: «Будем мы в мое царство радостное плыть. Вон виднеется город. Это моя столица, веселая». Подплывают они к городу. Народ их уже ждет, рассыпался по берегу и приветствуют их. Да здравствует принц Щелкун с принцессой Орешенкой. Оглянулась Орешенка на Щелкуна, нет его. Вместо него стоит красавец-юноша и с ласковой улыбкой говорит ей: «Не узнаешь меня, радость моя? Согласилась ты стать моей женою, когда я был Щелкуном. Так не отказывай теперь, каков я не есть.
С радостью вышла принцесса Орешенка за красавца-принца. И стали они жить-поживать в волшебной стране, в бирюзовом дворце с изумрудными полами и алмазными окнами. Вздумается Орешенке повидаться с матерью и отцом. Сядут они в волшебную колесницу, и та мигом перенесет их в царство Дидона. Едут они красивые да приветливые, словно второе солнце взошло. Где ссорились, там мирятся, где плакали, уже смеются. Погостить у родителей Орешенка приезжает и уже домой собирается. «Погости, дитя мое, еще хоть немножечко», — просит мать. «Нет, матушка, мне только с вами повидаться хотелось. А то скучно у вас и умчится принцесса Орешенка с принцем Щелкуном на волшебной колеснице в свою радостную страну, в столицу веселую». Текст читала Елизавета Романова. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.